участник Крыма Майдан. Тогда начали захватывать Крым, начал выбивать второй военкомат в, в Донецке. Там даже меня спросили, вы за какую сторону хотите выбивать. Потом у меня было я даже обращался в Министерство обороны, Киев, чтобы вызвали старкам, что капитан нет, мы призываем команде, майор, як полку, который я доставлю. Всегда не хватает капитана, лейтенанта, развивает высший состав. Значит, в конце концов появился в Магазин, когда он назывался, по-моему, 25-й батальон. Это батальон Симин Семенович Таконка, и как только у меня 14 апреля. 2014 -го года позвонили, что тогда я могу прибыть, там часа ночи позвонили, срочная мобилизация, то есть фактически уже на следующий день я был уже в Днепропетровске, принял должность начальника штаба батальона ДНС. Я был первым начальником штаба батальона нас. В связи с этим, когда уже мы э, в первых числах мая э, участвовали, как говорится, в освобождении Мариуполя, значит, туда ближе к концу мая участвовали в освобождении Красного Армейска. Значит, списки, которые, кстати, я сам составлял, вручил лично соседям но понимая, что режим секретности, все данные жопы и так далее, в том виде, как они были составлены, они попадают в ДНР. В этом случае я вынужден был звонить своей семье, которая находилась в Донецке и ждала, когда я пройду, можно сказать, грубо на танке с автоматом, освобождая свой родной я вынужден был позвонить, потому что мне позвонили свои агенты, они у меня там были, то начались товарные аресты. Были просто ребята, что пришли, 3-4 дня там побыли, 10 дней и так далее, это кто больше, и ну что-то не понравилось. Потому что Семен Семенович, он фактически разгонял людей из батальона. Я собирал, он разгонял. 10 человек проходит, 10 приходит каждый день, 10 проходит, 10 человек, какая такая ситуация была. Значит, это самое. Я позвонил, я вас срочно уезжайте, вас будут арестовать. Они вынуждены были схватить только документы, все прочее, и они срочно вечером уже покинули дальней. Утром мне наложили, что за ними пришли. В результате, в отличие от всех вынужденных, порисованных России, которые некоторые наши знакомые вернули многие живут их и так далее, мы попали благодаря этому в списке. Я стоял первый, соответственно, попалась вся моя семья и так далее. Я являюсь, как говорится, варгом номер один для ДНР. И даже если по приколу Порошенко их всех узаконят, там, назовут это Украиной, вы понимаете, что и мне это все равно, но моей семье даже опасно там появиться. Но вы же понимаете, что если бы их тогда арестовали, и позвонили, сказали, а теперь приезжайте к нам за своей семьей. Я знал, что прекрасно, что ее не выпустили эту семью, и, мы, и может там вместе со мной расстреляли, но я все равно поехал. Потому что это жена, и как какой-то взрослый, как и детей еще 4 мая не сохранили. Это самое. Потом, это, я говорю, что с Симоном у мне оказалась не по пути, я передал новому начальнику штаба, как говорится, это самая должность майору Матвееву, сейчас можно говорить, царство небесное, потому что еще просил Симона, не идите под Карловку, а пойдите через Галицию. О нет, вот это первые потери батальона, как говорится, какие серьезные, он получил именно под Карловку. Я не знаю, что его него импором нужна была или что, я не боюсь этого сказать. Но это просто-напросто, там есть столько дорог, дороги. На тот момент уже в колицинах стояло две только БН-21. Они полезли на рожон. И причем только они появились, но они уже знали, что это едут. Там много машин было. Стрелять начали именно по машинам батальона которые думают, что проедут просто так. Э, в результате. Я пришел в батальон Артемус. В составе батальона Артемус 4 июня я уже про красный виду. В середине лета как говорится, прав Бахма, так называемый Артемус. С тех пор, как говорится, наш обычный Петр Порошенко остановил это все наступление и так далее. И началось, как говорится, просто сидение. То есть если ну, фактически, это я назвал крупные наверное, города, мы в начале 14 -го года освобождали Италии каждый город населенный пункт. А что такое освобождать населенный пункт? прекрасно что с каждого окна по тебе могут выстроить и так далее. При может, это грубо, но я каждый раз и, ну, знаю, что на это иду. Я звонил жене и на всякий случай рассказывал, какая она хорошая у меня была и так далее. И в случае чего, что последний наш собор остался там навсегда. Это может жестоко, но очень хотелось попрощаться с женщиной. В результате, как говорится, в Атамине Артемовске, я там был местными ребятами, так сказать, колышка, как говорится, хотя бы Артемов был наш, э, оглушен вечером, как говорится, просто пробивая в городе. И попал, как говорится, так называемую бренду. Потому что за мою уже вот, только в мае было объявлено 10 тысяч долларов. Значит, это самое. Поэтому я попал уже э, в плен, знал, что у меня расстреляется все и так далее, потому что я продали например, получается, и так далее, еще давал. И в вот, результате я, конечно, со своей комплекцией порвал наручники, которые был прикован, как говорится, проявил инженерную мысль, как говорится, пролез через решетку, куда я еле пол, и бежал по так, как говорится, что мне казалось, что я бегу к перкушкам, я никогда так быстро не бегал даже в школе, хотя мне 50 свечений. Это самое. Потом я немножко э -э -э, уже в начале октября уволился у там же просто, он не подал, рапорт, улица, приехал, отбежался, а оно, как от это избиения, как начало все болеть, просто постоянно я не представлял, что это такое, когда легкий, ты не можешь дышать, у тебя все ходит, все болит и так далее. Но только отлежавшись, я пошел в военкомат, и четвертая пыль мобилизации через Ровенский военкомат, ну, можно сказать, на тот момент я был единственный такой в переселенце в Донецке, который вызвали через Ровенский военкомат, не имея личной дело, с какими бумажками отправили и все прочее. Но я просто говорю, с Донецк, это, это самое. Ну, просто-напросто у меня уже под конец службы, в конце 15 го 15 -го года, перед самым Новым годом, я просто на ну, у меня острый коронарный, сердце не выдержало, я 4 дня провел в реанимации, и меня просто комиссовали. Я сейчас его лет третий год. То есть не второй, третий. Я даже никогда не знал, что есть капельницы на двое суток. Просто напросто просто пришлось, как это самое. В данной ситуации сейчас я, можно сказать, те деньги, которые шоу выплаты и так далее, не имея здесь ни родственников, ни кола, ни двора, просто напросто отдал кому. прописка. М? Прописка. Прописка. Ну, вообще, ну, пускай 27-29. Да. Ну, а там становится здесь часто, сейчас, да, что честно, как я говорю, что типа живет. То есть со всех льгот я пользуюсь только бесплатным проездом в Тамбаре. То есть самое главное, вам удобно жить в детском <красно> Да. а это удобно с новопытанием. Поэтому, честно говоря, <красно> я гость вашего, можно сказать, до сих пор остаюсь гостем вашего города, и у меня нет таких городов, где я могу поехать. У меня вся родня вот в Донецке осталась, и можно так сказать, если я был на этой стороне, то родной парадокс на той стороне. И я с ним не имею связи, по сегодняшний день мы просто геологически <красно> <будем красно> в Понимаете, это тройник, <красно> можно так сказать. А садовник, ну, только куда посылали? А ага. наши чиновники? Наши чиновники спросили, сейчас я не могу оформить заслуженную пенсию от этих 12,5 военных, -го 12,5 гражданских, -го потому что мне нужно было. Они говорят, а ты можешь где твое личное дело? Да? Ну, говорю, как мне, В Донецке. А ты можешь сидеть его да, Я а сами только думаете ах да, они послали в Подольск, в Москву, я против тем как говорится, в Сибирь послали запрос, я там тоже служил, и так далее. Подольск, правда, прислал, что подтвердил только военное училище в Ленинграде, как говорится. Сибирь сказала, не значит за такое. Послали сейчас вчера второй раз туда, и так далее. То есть, пенсия по инвалидности закончится в августе. Для того, чтобы это самое, я весь его в борьбе за то, что... что Потом можно, себя дом, Тут, тут, дружина, що дружина, син, внучка. Син, а? син дочка, внучка. Син повнорітний? Так, да. син половинний. Ну Він дуже, казується, на, на моїй ділі. Шановні, я вас переб'ю. Галицький Геннадій Васильович стоїть на обліку з 1.06.16 року.